Я видел людей в твоей ситуации, Трой. Нет, это все мне. Ты был на вершине мира, а теперь всем на тебя наплевать. Я могу помочь тебе сменить имидж. Во-первых, я бы избавился от этой куртки. Ты выглядишь как стерва из старших классов, но самое главное, как ты чихаешь. Твой чих может быть как взрыв, который повергнет всех в полное молчание. Или заразительный чих. Можно даже использовать чих, чтобы поддержать свою точку зрения. В этом году Капс выиграют все матчи. Что скажешь? Продолжай.